камина. Все хотят полежать. Сонечка, Соня. Ой, ты моя девочка. Вот так, вот так. Что за поза у тебя такая? Что за поза? Эй, Соня, тебе так удобно, Тотя. Тебе удобно. Кс-кс-кс-кс. Иди сюда. Кс-кс-кс-кс. Санита. Ай, красавица, лапки сложила. Красота. И у нас тут красота. Ой, что там, что-то. Ой, так развалилась. Соня, это неприлично. Ну, скажи мне все равно. Прилично это или нет? Что-то у нас там на телевизоре включилось. Ой, какие горы. Ой, небо. Круто. Так, отдыхаем вечером при маленьком костре. Всем хорошего вечера.